огромный и пламенный привет Владимиру Рудольфовичу Соловьеву. Сегодня 28 ноября, и сегодня с утра он орал, как климактеричная тёлка, вопрошая, кто же пустил их в Селидово. А до того он орал, почему эти толстожопые криптохохлы не могут поднять свои жопы и съездить в Селидово. В общем, мы внимательно ждем, когда Владимир Рудольфович поделится с обездоленными людьми в Селидово хоть частью украденных им 700 миллионов рублей, поднимет свою толстую жопу, выползет из теплой студии в Москве и появится здесь, в Селидово. Привет, карлица!